Ну что ж, привет, друзья туристы. Сегодняшний, значит, день мы провели, вернее, ночь в венском вот таком четырехзвездочном отеле. Ну, скажу я вам, значит, то были все трехзвездочные, а теперь мы добрались до четырех звезд. И это нас очень радует. Жаль, что только приходится сегодня покидать и уезжать далее. Ну, далее, как нам обещают. Нас ждут всякие сегодня венские обзоры А далее будут м -м, краковские, значит, всякие замки и прочие дела Да, очень уютный, милый отель Кондиционерчик есть Все цивильно, все продумано Такие м -м, паласики, кстати, мягенькие Креслица небольшие, но удобные Какая-то еще тут док-литература вот нам выдана тут полистать на досуге вот можно вот как-то так не знаю с собой видимо забирать нельзя ну ладно у нас этого добра хватает своего оставляем тут вот и меню шпайзе карта так называемая вот ручка даже тут у них есть даже пишет проверял вот видите да все видели вот ну что ж ручек у нас своих хватает брать мы не будем. Вид из окна, неплохой такой дворик тут у нас по соседству. Детская там площадочка, там какие-то, он видите, купола каких-то костелов. Так, улочка это называется, насколько я помню, 9 Симон Ден Гассе. Как Саша говорит, это какой-то один из друзей Троцкого, наверное, тут. В честь его, видимо, назвали ну вот такие вот торшерчики. Ну, в общем, уютненько так, очень уютненько. Кроватка очень даже мягкая. Вот. Вот, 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 вот. Вот подушечки такие классные. Ну, телефончик нам поэтому не надо никуда звонить. Но был предоставлен. Тоже. Как одна из услуг. Телефон. О, телевизор, кстати, фирмы просекаете. Грюндик. Это очень крутая фирма, была когда-то еще в советские, стало быть, времена. Ну все, как бы вот так, заканчиваю репортаж свой. Мини... О, кстати, двери, вот эти двери, куда, думаете, могли бы они вести? Они ведут в соседний такой же номер двухместный. В соседние дамские покои. В соседние дамские покои, как говорит Александр. Острослов Александр. Ординарец Александр. Да, мой верный ординарец и оруженосец, без которого я бы тут, наверное, уже давно сдался на милость властям. И сказал, хочу домой, везите меня, отправьте. Вот можно туда открыть и попроситься в гости. И можно объединить два номера. И вот, пожалуйста, вот такая... И по-русски забухать. И по-русски даже забухать можно. Вот как-то так. Вот в этом... Таких вот номера. Тут у них в четырехзвездочных-то организовано. Ну, вот это, кстати, такая интересная штука, которая задает, видите, да, температурный режим в номере. Можно его отрегулировать методом вот таким Оп, набора клавиш тут всяких разных. И все. Ну тут понятно. Выключатели там. Ну вот такой вот небольшое нормальное зеркальце. Но вот это вот план всего нашего супер отеля Венскага. Вот так. Очень хитрые такие вот запорные ключи электронные, если видите, да, вот такой вот ключик. Ну, кстати, как-то они очень бодро действуют. Все-таки, наверное, лучше по-русски в ручном режиме было бы тут иметь. Ну, они со своими электронными примочками как бы пытаются делать жизнь клиентов этого, посетителей этого, так сказать, номера более комфортной. Так, ну вот какая-то тут не поняли, мы, каких чьих кистей работа, вот тут что-то вот понаписано про этого автора, но мы слабо как-то пока на австро-венгерском секем и соображаем. Ну вот, как-то так. Сейчас выезжаем на всякие экскурсионные дела по славному городу Вене. На этом закругляюсь. Пока-пока. Ждите новых репортажей.